Стук в дверь. Такое привычное, обыденное даже явление, немного отошедшее на второй план после появления в домах домофонов, открывающихся после звонка. Но когда-то, когда я еще была совсем юной, мы часто стучали в дома друг к другу, используя специальные сигналы, давая понять: «Я тут, я жду тебя, выходи». 3 длинных, 3 коротких стука – это был наш с Пашкой пароль, простой и понятный для нас двоих. Я не слышала его целых 10 лет, с тех пор, как Пашки не стало. И вот... Есть такое поверье: если ты слышишь стук в дверь посреди ночи, но за ней никого нет, кто-то умрет. Вроде как нельзя открывать дверь по ночам, так ты впускаешь в дом смерть. Но, если честно, в поверье я никогда не верила, даже никогда через левое плечо не плевалась, встретив на улице черную кошку. Да и как я могла не открыть, когда... Тогда мне буквально насильно пришлось переехать в свою старую квартиру детства. Маме стало плохо, у нее отказывали ноги и сердце, но она категорически отказывалась, как она сказала, стеснять вас с мужем и переезжать к нам. Вот я и была вынуждена оставить свою уютную квартирку и любимого и временно, пока маме не станет лучше, перебраться на историческую родину. Опыт был нормальным, но грустным. Стены квартиры еще помнили, как от нас ушел отец, просто в один вечер собрав вещи и свалив в закат, даже не прощаясь. Как Пашка, мой друг детства, самый лучший и близкий, погиб жутко и трагично в свои неполные 15, попав под машину практически под окнами нашей многоэтажки. Как я сама росла, взрослела, карабкалась по трудностям и препятствиям, попутно пытаясь тащить за собой совсем расклеившуюся мать. В тот вечер я так и бродила по комнатам, грустным памятником самой себе. Заснуть не получалось, стены давили прошлым, и только искреннее недоумение, как мама может продолжать жить в этой серой, убитой квартире, которую даже хороший ремонт не сделал ни радостней, ни веселее, не давало скатиться в депрессию. А потом, уже ближе к полуночи, в дверь раздался стук. 3 длинных, 3 коротких. Я тогда даже не сразу поняла, что случилось. По мозгам царапнуло больно, но это чувство в этом месте было привычным, нормальным даже. Так что я вежливо проигнорировала его и пошла открывать. На этаже жили в основном пенсионеры, мало ли кому могла понадобиться помощь посреди ночи. Но за дверью не было никого. Вообще. Пустая лестничная клетка, запертые двери, тусклая лампочка. Пожав плечами, дверь я закрыла, но на замок запереть просто не успела, потому что там, со стороны лестничной клетки, снова раздался тихий стук. 3 длинных, 3 коротких. Пашка. В этот раз преимущество перед шутником было на моей стороне. Я стояла тут же, и дверь распахнула единым рывком, не дав себе времени подумать. Пусто. Снова никого. В 3-й раз я даже не стала стараться. После очередного условного стука я просто тихо разрыдалась прямо на месте, зачем-то все повторяя, что помню про Пашку, что не забыла, и что если это он, то пусть знает, мне страшно, не нужно меня пугать. 4-го стука не последовало. Сейчас, опираясь на то, что я знаю, мне кажется, что то, что ломилось в мой дом, знало. Я могу проигнорировать любой звук или сигнал, но не это, не наш с Пашкой условный стук. Думаю, оно воспользовалось тем, что этому стуку я открою всегда. А спустя еще сутки мама, которая вроде как потихоньку пошла на поправку и даже встала один раз с постели с моей, правда, помощью, закрыла глаза и больше их не открывала. Приехавшая скорая философски пожала плечами всей бригадой и констатировала смерть. Потом были похороны, рыдания немногочисленных маминых подружек и холод в груди, который почему-то никак не уходил.
Так вышло, что мне пришлось задержаться в ненавистной квартире еще на какое-то время, собрать мамины вещи, вызвать риэлтора, навести порядок, избавиться от запаха лекарств и старости. В общем, обычная рутина, которая неизбежно случается после похорон. Она помогала мне отвлечься и не думать. Муж все это время приезжал ко мне, поддерживал, но он ночевать не оставался. От нашей квартиры ему просто было ближе до работы. Вместо него эту почетную миссию не оставлять меня один на один с ночными демонами взяла на себя моя лучшая подруга. Стук в дверь повторился на 7-ю ночь нашего пребывания в квартире. 3 длинных, 3 коротких. И снова за дверью не было никого материального, кто мог бы стучать. Но в этот раз я точно знала, что мне не послышалось и не показалось. Моя подруга сама своими руками открывала дверь и потом долго ругалась на неизвестных шутников, отвлекающих людей от здорового отдыха. Спустя 2 дня после стука ее не стало. Глупо и страшно. В маминой же квартире. Мы разбирали антресоли, по традиции всех пожилых людей, заваленные хламом, когда ножка табуретки, на которой она стояла, хрустнула и развалилась. В падении моя замечательная, хорошая девочка, моя лучшая подруга из всех, кто был со мной после Пашки, самая преданная и горячо любимая, неудачно ударилась об угол той самой табуретки и сломала шею. Мгновенная смерть. Самое жуткое в этом было то, что, падая, она умудрялась хихикать ровно до того момента, когда раздался тот ужасный хруст ломаемых позвонков. После случившегося я 2 месяца лежала в психиатрической больнице. Мой мозг просто отказался переваривать случившееся. Нервный срыв, 2 попытки уйти из жизни, постоянный страх за себя, за мужа, за друзей и знакомых. Это был жуткий период, совершенно ненормальный. В бреду я звала Пашку, спрашивала у него, за что он так со мной, и если бы не таблетки, которыми меня заливали по самую макушку, все могло закончиться печально. Но время лечит. Прошло и это. В квартиру матери я больше не возвращалась. Муж сам решал все формальные вопросы и занимался продажей. Почему-то мне упорно казалось, что все дело в ней, в квартире, где никто никогда не был счастлив, что это она убивает всех, ступивших в нее. Все повторилось ровно через 3 года после тех ужасных событий. Мы тогда переехали в недавно отстроенный частный дом. У меня все еще была фобия квартир, постепенно переросшая на вообще все квартиры и лестничные пролеты. И муж решил, что свежий воздух собственного дома поможет мне окончательно оправиться. От стуков в дверь я все еще дергалась, но постепенно привыкала, потому как в частном доме домофона просто не было, а местные соседки обожали прибегать ко мне на чай и порцию сплетен. С одной такой мы как раз и чаевничали, пользуясь тем, что мужья обеих были в командировках. Засиделись допоздна, когда это повторилось снова. 3 длинных, 3 коротких. Условный стук. Видимо, что-то такое промелькнуло на моем лице, насмерть перепуганное. А может, просто соседка лучше меня разбиралась во всякой чертовщине. Но когда я уже сделала шаг к двери, чтобы открыть, она схватила меня за руку и в приказном порядке рявкнула «Не открывай». Всю ночь мы так и просидели, почти забаррикадировавшись в кухне под мерный повторяющийся стук. 3 длинных, 3 коротких. Мой личный сигнал беды. В процессе она рассказала мне, что есть такая примета. Нельзя, мол, двери открывать ночью, смерть в дом пустишь. А утром мне позвонили с работы мужа и сообщили, что тот получил травму на производстве. Он в больнице. Но все обошлось. Живой. Первой моей мыслью было «хорошо, что я не открыла дверь». С тех пор периодически стук в моей двери повторяется.
Я не знаю, что это такое и почему оно выбрало меня, почему оно вообще сообщает мне о своих намерениях. И я больше не уверена, что это Пашка, потому что оно учится. Наш с Пашкой условный стук оно сменило давно, выбрав для своих попыток сначала деликатное поскребывание, которое предпочитала мама, а потом и решительную дробь частых ударов, как это делала подруга. Каждый раз, слыша стук, я пугаюсь до ужаса. Каждый раз молюсь, чтобы оно убралось прочь. И я никогда не открываю эту чертову дверь. Больше нет. Понравилась история? Тогда подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые. И колокольчик еще можешь бахнуть. Говорят, он присылает оповещения о выходе новых роликов. Ну и лайк, коммент тоже не забудь. Это важно. А также, если хочешь поддержать канал, услышать историю, написанную специально для тебя, или просто поблагодарить меня за контент, на Бусти теперь есть моя страничка. Все бустерские плюшки расписаны на платформе, ссылка в описании под видео. До встречи!